далеком, вот там польский флаг развивается. В польском местечке, далеком, где буслы, где вот такой вот красивый дом, все, такие вот места тут красивые, пригожие места. Тут я заметил какое-то отдаленное сходство и нашел, это как бы уголок нашей родины. Вот там вот польский флаг и буслы, видите, польский флаг. А здесь прекрасное место. И человек, который мне чем-то приглянулся, не знает даже чем. Стоит мне тебя увидеть, о, как я счастлив. Он с гармошкой сидит и играет. Он на кого-то похож. И я решил, что это место, это есть наше место в Польше. Эх, тут не подсолнух. Да. И красивый вот человечек этот, вот, и чуб у него такой вот, и это сделал польский мастер. Каждой строчке только точки после буквы L. Ты поймешь, конечно, все, что я сказать хотел, но не сумел. Но в душе этот польский мастер, он такие же, как мы, толерантный человек, вот такие вот, и улыбки, ой, добрый, ой, добрый. О, как я счастлив.